Во мне живут два человека. Один веселый, разбитной. Второй угрюмый, как Сенека. Философ, в общем. Сам не свой. Один меня достал, рыдая. Все плохо, незачем и жить. Другой, соленый пот глотая, зубами будет землю грызть. Судьба и плачет, и хохочет. Два человека рвут меня. Один за нож схватиться хочет, другой лишь молится, скорбя. Вот тот богат и власти жаждет, и крысой всех кругом грызет. Другой под поезд тихо ляжет, чтобы спасти простой народ. Мне надоело раздвоение. Услышь меня с небес, Творец. Я напишу тебе прошение. Разъедини нас, наконец. Оставьте в комментариях огненные смайлики, если вам знакомо это чувство. Подписывайтесь на наш канал, у нас много интересного контента.